там наших учреждений э, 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 переруку ипподробному 15А, областной областная совет выделен нам помещение для нашей деятельности. Это 15А, я повторюсь, э, э, где мы планируем уже в ближайшее время, я думаю, что в течение зимы мы официально откроем документы на такое учреждение, которое будет э, комплексных услуг для бездомных и бывших осужденных, где мы будем как раз-то плотно, и как я, как член комиссии, буду плотно, наверное, работать с вашими учреждениями, что если у вас будут такие люди, которым некуда будет освобождаться, некуда будет идти, то мы будем уже заранее подготавливать этого человека, знакомить, там, например, с нами знакомиться, да, и что мы будем, там, как бы говорится, из, из дверей в двери, ну, чтобы он далеко не терялся, сразу 10 минут прошлись и он у нас уже в гостях. Моя мать там, тем самым помогает да, дать ему там, 3 регистрацию, в том числе пребывания, проживание там на полгода, это будет все там подписываться, эти документы. Так что плюс еще, я вам скажу, как забегая наперед, что плотно еще будем, ну, наверное, Я в где буду проходить обучение там, первого, ну, там, первого, второго, третьего, где буду иметь соответствующий сертификат, и тогда я уже приеду и уже как бы расскажу о планах нашего взаимодействия, потому что закон вышел о но как с какой стороны к нему подступить, не общественные организации пока не знают, и я думаю, что ну, особо знают учреждение, так что мы будем вместе в этом развиваться вместе взрослеть в этом вопросе и вместе как бы э, исполнять этот закон. И если есть сейчас вопросы...